Расскажите, пожалуйста, чему вас учили на курсах? Курсы мы посещали весь март месяц. Группа у нас была Шевчук Олеся Сергеевна. Очень ответственный человек, очень многому нас научила. Она вообще большая умничка, что терпела нас. Отказала моя внучка, 13-летняя, чайников, потому что мы многому научились за этот месяц. О чему именно, даже не, не расскажешь. Я могу купить билеты в железнодорожной кассе. Я могу связаться с одноклассниками своими по почте. Я могу по скайпу наряд заказать. Я очень много друзей приобрела на этих курсах. И вообще я стала другим человеком. Я как будто приблизилась к молодежи. Чему мне помогли компьютерные курсы? Наверное, как-то организоваться, наверное, как-то свой день больше планировать. Очень помогает в моем бизнесе, а именно в учете. Помогли меня еще в чем курсы. Я сделала презентацию, она называется «10 причин полюбить платье». Класс. она мне очень нравится эта презентация, она у меня есть на флешке и если я буду сегодня об этом говорить, то, но я сама себя убедила в том, что платье это очень женственно это очень грациозно это очень ну, обязывает тут же хочется прижать животик уровнять спинку, это очень нравится мужчинам, очень много, я могу рассказывать о своей презентации, меня это многому научило, в том числе я понятия не имела, как можно на флешку все это записать, оказывается Такая вот маленькая штуковинка, которую прям себе носишь, ее как брелок на ключах. Она постоянно при тебе. Это напоминание информации. Ты ее вставил, и всегда можешь увидеть. Ты можешь это выставить в одноклассники. То есть мои одноклассники, я школу закончила 40 лет назад, могут меня видеть в теперешнем моем обличии, потому что mm -hmm. мы так часто встречаемся, будучи уже выпускниками многолетней давности. Ну, и как-то я, наверное, помолодела душой и телом. Это мой сертификат. Также ходил со мной мой муж. Нормально Василий Иванович. То есть, значит, писали я мог. Ну вот, спасибо большое Тимирязевке, что нас приютили. И теперь мы уже не чайники.